Всем привет, с вами Юля, и сегодня я расскажу вам про механических рыбок робофиш. Роборыбка, просто опусти ее в воду, ныряет как живая. Уникальный микрочип, имитирует повадки настоящей рыбы. Плывет, плывет везде, где есть вода. Вау, роборыбки. Что это? С виду эти рыбки, конечно, напоминают настоящих, и даже по размеру они практически как настоящие. Но если присмотреться поближе, то на них можно заметить изображенные разные шестеренки, какие-то там детали. В общем, все, что присуще роботам. Сами рыбки сделаны из пластика, и у них силиконовый хвостик. Внутри они напичканы различными механическими элементами и датчиками, благодаря которым они могут плавать как настоящие рыбки. Между прочим, даже котики путают их с настоящими рыбками. Когда вы просто держите эту рыбку в руках, то можно подумать, что это обычная пластиковая игрушка, которая ничего из себя не представляет. Но как только вы опустите ее в воду, тут начнется самое интересное. Срабатывает датчик, рыбка чувствует, что ее погрузили в воду и начинает плавать как живая. Эти рыбки не просто плавают по кругу, либо туда-сюда. Они плавают в 5 направлениях и могут даже погружаться, они чувствуют препятствия, они могут плавать поодиночке, либо, как сейчас, стайками. Вообще с этими рыбками никаких проблем не возникнет. Им не нужно чистить аквариум, а также не нужно вспоминать, покормили вы их или нет, поскольку питаются эти рыбки всего лишь 2 батарейками LR44. Этих батареек им хватит на 6 часов беспрерывного плавания. Даже вы столько в ванной не высидите. В общем, рыбки очень классные. И особенно если вы давно хотели завести рыбок, но родители вам почему-то не разрешали, то эти рыбки как раз то, что вам нужно.